Глаголы моя муж и Господи, разумение мое. Вопи глас умоления моего, царю мой и Боже мой. Я как тебе помолюсь, о Господи, за утро услыши глас мой. Чима твоима, возненавидел естися делающие беззаконие, погубивши вся глаголющие лжу, мужа крови и льстива гнушается Господь. Как же множество милости твоей обниду в дом. Святому Твоему страсе Твоем. Господи, настави мя правдою Твоею. Враг моих ради исправи пред Тобою путь мой. Яко несть во устях их истины, сердце их сует на гроб отверст, как та. Языки свои мельчаву, судим, Боже, да отпадут от мыслей своих. По множеству нечестия их и зрения, яко приогорчишь отя, Господи, и да возвеселятся все уповающие на тя. Век возрадуются и вселившися в них, и похвалятся о Тебе любящие имя Твое, яко Ты благословишь и праведник.